Ромас, Что? ты комментарии прочитал под видео, под которым я тебя просила под Прочел. Ты же снимаешь? Да, я видео снимаю. Ладно. Прочел. Ну и что Да. там? Ну, это, конечно, Какое твое интересно. мнение? Интересно, конечно. Это, видео, кто помнит про собаку в Это, знаешь, супермаркете. как социологические исследования можно проводить по этому поводу. Точно, кстати. Мне, честно говоря, непонятно. Ну вот, откровенно говорю, мне непонятна реакция многих людей. Я согласен. В принципе, я согласен с тем, что в принципе животные в продуктовых магазинах это ненормально. Но сейчас же тут рассматривался вопрос, как я понимаю, вообще не о животных в принципе, а об отношении, как ты хотела вынести, я так Дело понимаю. вообще не в Да, собаке. не в животных, а в отношении Мужчины, мужичка в этого, отношении да. мужчины к женщине. Правильно, В совершенно верно. отношении джентльмена, в отношении порядочности, Совершенно чести верно. и в отношении доноса, Я понимаю, наболевшая послушай, тема да, наших дней, послушай, меня злободневная. больше всего подомкнуло там один комментарий по поводу того, что это ж ты же мне тогда как раз сказала по поводу того, что ты чуть ли не пропагандируешь антигосударственные там институты, скажем, Нет, не так. я так сказал, по-глупому. Короче, прозвучало. понятия я пропагандирую. Я понял, да. О Пропаганда я о понял. которых я сама... Я понимаю, да. Значит, не в этом дело. Я что хочу сказать. Никакой пропаганды криминалитета в твоих словах вообще не было. Я не знаю, что читали эти люди в детстве, кто их воспитывал. Не знаю. Я даже не буду говорить там за Кавку, Орла или Бодлера. Это ладно. Там просто за Булгакова, за Толстого, за Диккенса, за Дюма. Елки-палки, Дюма должны были все читать. За Жюля Верна. Вы читали эти книжки, ребята. Я не знаю, на каких книгах вы росли. Зрителей как Подожди, раз помолчи. такие. Так, Тех меньшинство, о таком ты говоришь, вот, которые не понимают, что такое. Вот они дико возмущались, я не знаю, читал ты то, что меньшинство, еще раз, надо справедливо отметить, меньшинство людей все-таки дико возмущалось о том, что а чем вообще женщина отличается от мужчины? А что к ней должно быть какое-то другое отношение? Ну, это современные... А что с ней по-другому я должны понял, разговаривать? я понял. Феминизм у нас рулит. Да, равноправие женщин. Я понял, равноправие к женщинам должно... Знаешь, я очень сомневаюсь, что этот мужчина, который вцепился в эту женщину с собачкой, вцепился бы в мужика здорового с собакой. Он бы там рта бы не открыл, не гавкнул. В этом я не сомневаюсь. Дело не в этом даже. А просто дело в реакции людей, понимаешь, что меня за того черта, извини меня за выражение, который накинулся на девчонку, я вообще говорить не хочу. А я говорю сейчас за людей, которые пишут эти комментарии. Я же говорю, я не могу понять. Она обсуждала вообще общепринятые нормы морали. Да. Вы понимаете? Достоинство человека, его отношение к жизни, его отношение к окружающим, и вообще общепринятые нормы добра, зла и всего остального, я не знаю, поведение по отношению к женщине, и так далее и тому подобное. Тут можно из этого сюжета можно, вообще, в принципе, из мухи слона сделать, я имею в виду. А мораль была такова. Да, понимаете, как в любой басне, как в любой там, в любой истории можно развернуть сюжет, конечно, очень сильно. Но я хотел сказать, люди, очнитесь, елки-палки. Вернитесь к своим действительно традиционным ценностям, к нормальным человеческим отношениям. Какая пропаганда криминала? Какая пропаганда понятий? Никаких. Есть у каждого мужчины. Еще у кого? У меня пропаганда? У каждого мужчины, если вы вообще за понятия заговорили, у каждого нормального мужчины есть определенный свой кодекс чести. У любого нормального мужчины. Я не говорю за определенные, скажем там, слои общества, да, которые вообще игнорируют всякую мораль.
Я не говорю сейчас за маргиналов. Я говорю за людей, ну, то есть, считающих себя абсолютно нормальными людьми. Ну, в частности, я говорю за мужчин. У любого мужчины должны быть какие-то свои нормы поведения, понимаете? Просто, Внутренние. понимаешь, начали приводить примеры, то, что Если их нету, надо если у человека нету своего кодекса чести, у мужчины, если нету своего кодекса чести, это в моем личном понимании, это баран, овца, которая будет идти по тому направлению, по которой его будут гнать пастухи, там, собаки, не знаю, кто угодно, шакалы. Это бессловесное животное, если у него нету своих норм морали, даже, я не говорю за общепринятые, я говорю, каждого человека, по-любому, каждый человек живет в своем мире. И я так думаю, что у любого мужчины должны быть эти свои жизненные принципы какие-то. Ну, само собой, конечно, есть часть, возможно, да, возможно, я чуть перегнул палку, хотя бы жить по общепринятым нормам морали, как в обществе принято. Мужчина помогает женщине, ну, вы понимаете, о чем я, да? Мужчина-добытчик, ну, скажем так, это идет испокон веков, и поэтому то, что сейчас пропагандируется у нас, например, там феминизм, равноправие полов, все это очень хорошо. Можно признавать равноправие полов и, тем не менее, помочь, уступить место бабушке, понимаете, помочь девушке выйти из машины или еще что-нибудь в этом роде, ну, или поднести сумки женщине, идущей с рынка. Я имею в виду, понимаете, общепринятые нормы. Даже, опустим даже, ладно, пусть не у каждого мужчины там есть свой определенный кодекс чести. Пусть это удел там определенной части мужского рода, да, но у другой, по-любому, части должны быть общепринятые какие-то нормы, понимаете? Поведение и общепринятые нормы морали. Ну, конечно, если рассматривать с точки зрения пишущих такие комментарии, о которых мы говорили, ну, не знаю. Наверное, они тоже нужны. Конечно, без них, если бы, да, наверное, если бы, приходим к началу, если бы, наверное, все жили так, как я себе представляю, да, наверное, тогда бы у нас было общество вообще без контролирующих органов. Ну, я понимаю, они, конечно, должны исполнять свою функцию, они необходимы. Тут я не спорю. По-любому кто-то должен там можно я скажу, следить что за я порядком, заметила, понимаете, можно да, я ну, скажу, что да. я заметила за вот последнее время? То, что появились люди, которые решили, что им вот сейчас в связи с сложившимися обстоятельствами позволено все. Но активно, вот, допустим, наезды на слабые, незащищенные слои, понимаешь? Да, ну, в принципе, так было всегда. А Сейчас это люди просто остальные усилилось, да. подхватывают и готовы закидать камнями. Вот, Да, вот слабых, да. слабых готовы закидать камнями. Ну, Вот знаете, соринку вижу, как там правильно ну, говорится? в чужом да. глазу соринку то, видит, что а у вообще себя полен происходит в бревна не видит. глобальных, Да, глобальных да, да. масштабах, да пофиг вообще. Да пофиг, что там творится. Главное, то, что рядом там бедного доходягу еще камнями закидаем, и все. И правильно, и по делам ему. Таня, понимаешь, в чем дело? В такие сложные времена вообще за всю историю человечества всегда было одно и то же. Это все повторяется, я тебе скажу так, ну, для умного человека, ну, для не глупого, Я скажем еще так. не проживала такую ситуацию. Я понимаю, для меня это все для тебя это все впервые, я прекрасно понимаю. Но дело в том, что это неизбежно, понимаешь? Неизбежно это. У меня с так детства было всегда. обостренное чувство справедливости. У меня тоже обостренное Так чувство справедливости с детства. Так не должно быть. Чтоб слабых, так наоборот, еще послушай. загоняли своры. Послушай, своры. слабые тоже разные бывают. Поверь мне, не сильные пишут заявления в полицию, бегают. Если он здоровый черт, это не значит, что он сильный. Это еще он пропагандируется, то, что надо так делать. Надо. Послушай, это пусть они люди в их они считают так надо, пусть строчат доносы. кто так считает, пусть строчат.
37-й это, год в послушай, повторении. Таня, прекращай этот 37-й год в повторении, послушай меня. Это жизнь. Есть определенная порода людей, которая никогда не выведется, она никогда не переведется. С этим нужно, как Да, тебе сказать, есть. смириться, но относиться к этому нужно, ну, понимать, кто они, что они. И я бы вообще, конечно, наверное, на камеру говорить не буду, потому Не что надо. будут говорить опять, что Не надо. пропаганда Все будет каких-то там использовано идей. против тебя. Да, я понимаю. Ну, Здесь просто имелось в виду, чтобы человеком оставаться. конечно, Ибо совершенно я верно. еще раз скажу, еще раз. Чтобы оставаться человеком, нужно изначально еще быть им, понимаешь? Большинство зрителей это хорошие люди, потому что большинство Согласен, комментариев согласен, адекватные. согласен. Но просто еще есть такие, кто молча смотрит и не комментирует, их не видно. Вот добро, Я оно молчаливое, понимаю. а зло, оно, знаешь, такое Ну, сейчас бурлит через край. многие люди действительно сейчас Молчат. стараются не высказывать своего мнения. В принципе, их понять можно. Это тоже все объяснимо. Жаль, конечно, жаль, что у нас происходит смена морали вообще. Причем, Это ж не только в нашей стране, да, это вообще по по всему всему миру. миру, Мы да. не говорим только вот Украина. Такое есть и в близлежащих государствах, и дальше. но тем не менее, я думаю, что, в общем-то, все равно основные нормы морали все равно останутся прежними, в любом случае. И в любом случае люди, нормальные люди, я уверен, как были всегда, так и будут. Но нужно отнестись просто к этой ситуации. В данной ситуации ты ничего изменить не сможешь, понимаешь? Я тоже, Но ничего они не смогу же изменить. свое зло несут в массы, я буду добро нести в Правильно, массы. вот, совершенно верно. По мере своих возможностей просто нужно стараться делать как можно больше добра, помогать людям и объяснять, стараться тем людям, которые восприимчивы к добру и восприимчивы к дельным советам, да, объяснить Вот как вообще ситуацию. можно пропагандировать кляузничество, доносничество? Я Ну, буду да. пропагандировать против. Нельзя делать вот такие вот это гадости. делали всегда во все времена. Я тебе скажу так, просто в одни времена меньше, в другие времена больше. Но Мне это вызывает дикую злость, дикую у нас, злость и у раздражение. нас идет сейчас, мне знаешь, так порой так смешно становится, у нас идет антикоммунизация, вот это, Декоммунизация. декоммунизация, я уже заговариваюсь. Почему не декоммунизировали доносы? Они, это просто, знаешь, у нас идет, сменилось Ну, это название, пришло. если официально раньше, да, Мгм. м, Помаши ручкой всем. вознаграждения не ребята, выдавались, то привет. сейчас они ввели новшество. Теперь официально платится вознаграждение, Я такого понимаешь? не знаю, это Как еще. не знаешь? Ну, Ромась, короче, мы Да, это вот ты это официально. видел. Я знаю, что платится. Я с этим не знакома. Я, честно говоря, Ну, думаю, что есть столько Не, сволочей, ну, кто готовы бесплатно все делать, какие-то черные конечно, делишки. от любви к искусству есть таких много, ну, Вот я на скажем, своем правящие канале круги. буду заниматься тем, что буду пропагандировать против зла, против того, чтобы причинять зло другим людям, и нужно все-таки... Живите, это люди, которые живите своей жизнью, дорогие мои, действительно, живите своей жизнью, не обращайте внимания на дегенератов каких-то, которые Ну, пытаются понимаешь, вам ее я испортить, не вступилась обращайте. за девушку в магазине, Правильно я сделала. вступилась, Послушай, правильно ты сделала. а все остальные в очереди стали как овцы и ничего не Это говорили, опять-таки, это молча. правда нашей И жизни. даже охранник магазина. И это всегда происходит, Таня, в таких ситуациях. Я сам сталкивался с подобными вещами множество раз за свою жизнь. Причем зарекался бывало. У меня доходилось, естественно, понимаешь, и до рукоприкладства, ну, говорю откровенно, разные ситуации были. И я зарекался не влазить вообще. Ну, я не могу, понимаете, действительно не могу. Если вот у меня товарищ, мой друг, да, точно такой же, да, ну, он не может тоже видеть несправедливость какую-то. Хотя, я скажу откровенно, иногда бывает, возможно, может как-то
резко реагируем, но на проявление несправедливости, я имею в виду. Можно было бы как-то более мягко, скажем, там, более корректно, толерантно, как сейчас модно говорить, да, реагировать. Но вот, к сожалению, не получается это. И сколько раз я не зарекался, все равно каждый раз наступал на одни и те же грабли. Но предпочитаю предпочитаю наступать на те же грабли. Все равно Ладно, все, это я буду несправедливость, да, выставлять, кстати, терпеть я не это буду. выставлю на YouTube. Все. Ну, выставляй, ладно. Ну, если ты сняла, я уже понял, что будешь Друзья, всем выставлять. хорошего, доброго дня, хорошего... Хорошей вам жизни, чтобы Мирного. ни одна сволочь вам не испортила вашей жизни и вашего хорошего настроения. Желаю всем, абсолютно всем, И помните, что все войны хороших, заканчиваются миром. добрых отношений с окружающими и с близкими. И мира вам, дорогие мои.